Удалить полностью jailbreak с iOS iPhone. Нужно перейти в jailbreak Uncover. Запускаем в настройки Refresh Icon. Restore root FS. Done. Restore root FS. Удалить все программы jailbreak. Это falsa, substitute, cd, uncover, alt store. Переходим. Restore root FS. Ок. Перезагрузить нужно, чтобы процесс удаления завершился. Программы удалились. Alt Store – это программа, через которую скачивается Uncover. Удаляем полностью jailbreak. Это у нас Live высветился. Убрать. И сразу делаем Airplane. Режим самолета, авиарежим. Настройки. Тут все автоматически будет. Все. Load Tweaks. Но чтобы удалить jailbreak, jailbreak удалился, да? Uncover можно же удалить просто вот. Удалить программу Uncover. И Alt Store можно удалить. Удаляем. Удаляем. Все. Поздравляю вас, jailbreak удален.